Здравствуйте. Да, мы хотели узнать, представьтесь, пожалуйста. Я представился, наш Абдрахманов. Абдрахманов, а что машину спрятали? Подожди, давайте полностью представьтесь. Как Инспектор положено. ДПС наш отдельного взвода, второго взвода, наш Санг Абдрахманов. Ну, в этой ситуации мы просто мы уже здесь наши полномочия и все. Специальное звание есть, да? А что машина тут спрятали? Она не спрятана? Здесь вообще что у нас, концентрация ДТП происходит или как? Да. Есть расстановка. Остановка? Ну, как-то, я не знаю. Раз здесь концентрация ДТП, вы как бы встаете и контролируете, правильно? Контролируем, правильно. А машин как-то по-другому нельзя поставить? Она не спрятана. А? Она не спрятана. Не спрятано? Вы просто встали на самом повороте, вас что оттуда не видно, что оттуда не видно. Получается. Мы вообще думали, что вы здесь пешком стоите, пришли. Но мы вообще думали, что один стоит здесь и никого нет. А вот выезжает, машина стоит. Да. Понимаете? Ну, как-то сделайте ее видимыми. Во-первых, смотрите, я вам сейчас... Не, я вам просто объясню, послушайте, да? Может, кто-то едет не пристегнутый, заранее вас видит, пристегнется, что-то жизнь спасли, понимаете, нет? А кто-то гонит на скорости, вас увидели, притормаживают. Ты что? Вот смотрите, вот почему вы все говорите, вот я же здесь стою. Вам же автомобиль дали не для того, чтобы вы доехали до определенного места. Вам тогда велосипеды раздали, правильно? Вам дали автомобиль с мигалочками, чтобы люди понимали, что здесь там, ну, как вот вы говорите, концентрация ДТП и все остальное. Вы хотя бы мигалки вот немножко выйдите, чтобы мигалки ваши видны были. Потому что я вам просто говорю, оттуда поворот и отсюда поворот. Вот смотрите, вот получается. И мы вот едем, мы вообще думали, что вы одни стоите. Вот просто вышли там, не знаю. Я вот если данная видеосъемка попадет в интернет, я вам своего согласия не даю. Ладно, мы вас услышали, услышали. Не. Хорошо. А вот Мы вы с вами- должны нас предупредить, что у вас ведется видеосъемка. Она у вас ведется? А что? Да я не умею читать. Я что-то смотрю, не горит. Вообще. Не работает. Ну, все. Так вы должны позвонить в дежурную часть и сообщить. А вы сейчас досмотр автомобиля делали, да? Нет, досмотр. Нет? А, документы. Нет, вы просто должны сообщить, что у вас сел аккумулятор и как бы временно съемка не ведется. Я знаю, что так должно быть. Нет? Не прав? Ну как это? Добрый. Инспектор ДПС Аглеев, что случилось у вас? Нет, мы просто едем, смотрим, инспектор стоит. Мы думали вообще один. Да. Вот. А получается, у вас машина спрятана, у вас что оттуда не видно из-за поворота, что оттуда из-за поворота. Вы как-то хотя бы... Ну, рельеф местности такой. Я понял. Но смотрите, я вот ему человеку вот объяснил, да, ситуация такая. Вот кто-то едет не пристегнут, там забылся, да? Вас не видно, он и вас издалека увидел, он раз пристегнулся, вы что-то жизнь Вот спасли. мы специально Я еще раз, одеваем, чтобы нас видели и издалека Я вам еще раз пристегивались. объясняю. Как вы по имени правильно? Ну, вы назвали себя? Инспектор ДПС Аглеев я буду. По имени Аглеев? Ильсур. Вот смотрите ситуацию, сейчас объясню. Если бы чисто для того, давайте возьмем с другого. Есть у вас пеший патруль? Да, пеший патруль Да. бывает. А есть на автомобиле, правильно? Кстати, Если- перебью, вот эту видеозапись можете использовать Могу использовать? в качестве, если наши действия будут обжалованы. Хорошо. Что-то в социальные сети выходить запрещаем. Мы вас услышали. Хорошо? А вот я вот просто человеку объяснил, вы чуть-чуть позже подошли. Если бы вам добраться до места, вам бы выдали велосипеды или там самокаты. Вот. Вам специально дали автомобиль, потому что вы не в пешем патруле, правильно? Вот вы говорите, вот я же здесь стою. У вас это как спеший патруль, просто автомобиль. Нет, понимаете, мы если сюда достанем, это опять-таки, допустим, Не-не-не, вы кто-то как-нибудь... скажет, вы нам мешаете, понимаете? Как мешаете? А здесь мы поставили без нарушений. А вот Да. смотрите, сделайте по-другому. Вот оттуда ли человек выворачивает, вот здесь полицейская машина стоит, да? И что оттуда он едет, ее видно. А вы вот именно А почему-то... куда здесь поставить? Вот у вас дорожка, вот, смотрите. Вам просто объясняю. Вот сюда встали. Оттуда человек выезжает, да? Он эту машину видит. Оттуда едет, все по прямкам. Машину парковать можно к краю проезжей части, понимаете? Ну тогда вопрос такой, какой край вы здесь припарковали автомобиль? Там край, посмотрите. Вы здесь в край поставьте, вот поставьте сюда край. В крайнем Вот случае у вас же есть маячки, вы включили, стали. еще раз Нет, спрашиваю, вот, необходимости же в вот этом нет. Как нет, вы же Как? станете с нарушением, как Ну вы почему? говорите, что нельзя так Машина машину там поставить. стоит без Вы же нарушения, можете какая поставить. необходимость То его есть сюда не- так я вам сейчас вот еще раз объясню. я вас Вот понял, почему вот вы постоянно спорите? Вот Я не спорю, другие я- вот я сейчас поясняю. смотрите, я вам объясняю. специально поставил, чтобы машина стояла без нарушений, понимаете? Здесь поставить тоже не будет Патрульный. нарушений. Вот и край проезжей и части. чтоб автомобиль не мешал другим участникам. А здесь он кому мешает? Сюда грузовые автомобили заезжают. А туда?
Туда тоже заезжают. Ну не Они мешает же. Большинство сюда Вот заезжает. смотрите, я вам То, просто что залетало, объясняю. мы так Одно и из делаем. лучших, как говорится, расположений, это чтобы вас видно было. А вы почему-то спорите. Другие сказали, вопрос нет, сейчас давайте исправим. Нет, вам надо спорить. Зачем? Я не спорю. Я не то, что говорю, я принцип там вот поставить Не, у именно меня сюда. тоже принципа нет. Ну, необходимости нет в этом, понимаете, сюда ставить с мигалкой. А там есть необходимость. Что ставить без Я же вам этого? просто объясняю. Вот смотрите, Я вот понял, стоя понял, здесь, понял. стоя здесь, вы, вот вас оттуда издалека видно. Или у вас другие задачи, цели и задачи у вас? Ну, нет. Так, а что, взяли, поставили, в чем Мы проблема? ведем надзор за дорожным движением. Да, за безопасность дорожного движения. Вот, теперь смотрите, оттуда едет человек, выворачивает, сразу вас видно. Понимаете? Я же вам еще раз говорю, вы это вы. Но Автомобиль для этого дан вам. А так бы вам самокат раздали или какие-нибудь гидроскутер там до места доехать и все. что? Выглядите нормально, взяли, исправили. В чем проблема-то? Это не нарушение, вы что-то ошибаетесь. Необходимость. Я же вам- Понимаете? Я же вам вот поясняю. Это, Что вы поясняете? это не нарушение. Но поставьте, чтобы вы были видимыми. У вас же 83-й пункт есть для этого. 63-й. Вы же увидели машину, ну? Так я вам еще раз говорю, мы Я остановились из-за специально- того, что мы специально едем, машину- что здесь полицейский стоит один. Мы думали, второй полицейский за грибами шел. нет, Оказывается, нет. вы в машине. Мы же заняты были, мы административный материал составили. Вот Нет, просто- да мы не против в этом, мы же не против. Мы не против. Ну, согласитесь, что здесь намного не приятнее было, вас люди издалека видели. Я же вам говорю, что-то же жизнь спасли туда-сюда. Или у вас, еще раз повторяю, цель, задачи другие, что ли? Нет, цель, задач других Ну нет так у нас. взяли бы, да и сделали, что стоять, спорить, раз спокойно. Вот как вы, что ли? Вот у вас Ну, мешает, допустим. давайте я вот сейчас... Нет, но мы хотели остановиться и Вы же, получается... как бы, правила, как я понял, вы знаете. Вот начитаны. смотрите, Машина еще раз так говорю, мы не знает. хотели остановиться, здесь стояло два автомобиля. Мы вынуждены были поставить туда, потому что дальше стоять нельзя, там стоит знак. Вон видите, знак стоит. Вот. Поэтому мы до знака остановились, вы бы вот сюда поставили, в чем проблема. Кстати, вы бы здесь стояли, мы просто мимо проехали. Да? Мы подозревали то, В что следующий здесь... раз сюда поставим. Так вы сейчас можете поставить. Мы просто подозревали. Все-таки не хотите, да? Хотим. Дорогу почему? перейдем. Заняты. Кто занят? Мы? Чем? Я материал составляю. Так а что пришли-то? Я, Так мы, Помочь? мы же к нему драться не едем, мы же ему просто спокойно объясняли, разговаривали. Сейчас составите материал и сразу переедете и исправите. Да, ждите пока. Мы подождем. Человека просто, подробно не буду, пока ждем. Сейчас документы привезут, до конца оформим, переставим, если Без вам документов был? Так вы можете перестать здесь оформлять, продать какие права, пока ждут пока документы. У вас же, наверное, есть документы на автомобиль? Какие? Ну, на ваш автомобиль. Есть. Ну, значит, вы можете переехать, переставить машину. Нет, пока необходимости нет в этом. Да Я есть занят, необходимость. понимаете? Мы же вам еще раз, третий раз. Мы понимаем, что полицейский до вас тяжело доходит. Вам говорю, оттуда Мне видно. Дошло, мне дошло. А что не исправить? Взяли, да исправили. Чё? Ну, в чем проблема? Что исправлять? Ну, взяли сюда перех, что у Нет, вас что люди. исправлять? Исправлять можно ошибку, да? У нас, ошибка, нарушение. Какое нарушение? Смотрите, вот давайте четвертый раз поясняю. Ситуация в том, что вы стоите невидимыми. Вам еще раз говорю, кто-то едет не пристегнутый, Как уж не пристегнется. видим? Вот же видим, все, мы жилеты ставим. Кого не видно-то? Автомобиль. Вы же как-то остановились здесь? Так мы вообще думали, он один стоит. Нет, уж так думать не надо, смотреть надо, по бокам же. Вот когда сюда подъехали, Уже увидели посередине автомобиль. даже Мы даже дорогу не стали переходить. Мы просто человеку объясняем, говорю, Все, здесь не надо просто так Поменяете, переходить. да? Трасса же. а? Трасса же. Туда-сюда не А надо как ходить, нам на просто ту так. сторону перебраться? Здесь же Сопровождение с инспектором. только. Здесь же А если вас тут не будет, а мне надо туда, мне надо вызывать инспектора сюда, чтобы дорогу перейти? Нет, уж просто так говорю, с камерой в руках. Вы же как бы Не-не-не. необходимости нет Здесь у же вас? нет сплошной, спокойно То переехали. есть с камерой в руках дорогу переходить нельзя. Я камеру оставляю на этой стороне, Я перехожу говорю, дорогу. Не ходите А что ты мне скажите, вот сейчас перейду дорогу, вы что, меня что-то нарушу, что ли? Вот я Нет, сейчас пойду, нет. перейду дорогу. Я говорю, просто так не ходите, говорю. Вы А если слушайте, не вы... просто Да так? подождите, а что значит нас- просто так ходить? Вот я хочу туда пойти. Просто, Ну, просто ходите так я туда. хочу. Если Не, вот он, машина допустим, советует. деревенский житель, он собирает грибы здесь, кончились, он туда может перейти? Конечно, Ну можно. ладно, это все, это лирика. Но это лирика. Да. Вы же меня поняли, зачем я к чему это сказал? А Вы вы нас тут поняли? трасса, туда-сюда Не, вот вы-то так не нас ходите. поняли, что если вы сюда переедете, вы будете соблюдать безопасность, Я перееду и так соблюдаем безопасность. Предупреждаем других водителей, находясь здесь. находясь в лесу. Где в лесу? Ну, в лесу, я вам еще раз говорю, я вот оттуда съемку вел, когда увидел его, я вон там включил машину, и вот сюда мы подъехали, вас увидели. Всё нормально. Сейчас мы административный материал закончим до конца, добьем. Потом, А вы там на что-то если уж вам так прям... Нет, а вы там на если что-то желаете- опираетесь, что не можете отъехать от того места, что ли? Нет, не Ну, опирайтесь. может, там удобнее там что-нибудь прижаться? Нет, или у что? меня, видите, на панели там документы лежат, сейчас убирать все это.
На чем убирать? Они спокойно едут. Вот смотрите. Если вы хотите, чтобы я Ладно, перестал, ладно. ждите, ладно? Вон какие даже условия. А вот если сейчас Ну, кто-то условия. проедет, не-не-не, вот раз человек его тормозит, он не остановился, вы за ним не погонитесь, вы пока документы будете убирать, да? Погонимся. Это уже другой разговор, это другая ситуация, понимаете? Такая. Может там преступник сидит. Может быть. Ну, А вот. давайте эксперимент проведем. Сейчас тут машина, если- которая оттуда едет или оттуда, любую машину останавливаем. Но Вот просто тут первый попасть в машину и спрашиваем, в какой момент они заметили ваш патрульный автомобиль. вы спросите, когда он заметил инспектора? Кто? Водитель. Я вам еще раз говорю, вам машину же дали не для этого. Ну ладно, Вы и че- про, не, и про не. машину можете спросить. что Вы хотите. что думаете, вам дали, чтобы там удобнее составлять документы были? Почему У людей нет? есть планшет составляет документы. Да. Но... Мы Поэтому вам машину- машина не для этого предназначена. Мы машину припарковали Вы работаете туда, в паре. что без нарушения она стояла, В паре. во-первых, и не мешал другим Еще транспортным раз, средствам. еще давайте, опять-таки. Вот если она будет здесь стоять, она будет нарушать что-то? Вот здесь, вот где помойка или здесь? Прям Просто- посередине проезжей части нельзя стоять. Да не надо вот Зачем прижмите, посередине? вот, прижмите. А что Вот тоже так же, только параллельно. Ну здесь такой же лес, что вам не нравится? Вы понимаете, изгиб дороги Нам тут не лес по не другой нравится. идет. Изгиб дороги, если был бы изгиб в ту сторону, вы бы там как раз идеально стояли. Вот неужели до вас не доходит, а? Мне доходит, говорю, я переставлю. Я 4-й раз вам об этом говорю. Переставлять пошли, что ли? Нет, пока. Можете остановить для интереса, спроси, вы же хотите. А нам они не остановятся. Нет, отдайте мне жезл, я остановлю. Вы не имеете права. Чего я не имею права? Жезлом останавливать машину, что ли? нет. Вот уже наши приезжают там. А это ваши подъезжают? И наши. Вы сейчас сказали, наши подъезжают. Документ ждем. А вы знаете, да, кто привезет документы? Вы знаете, что это они документы Они уже привезут? 2 раза приезжали. А они не все документы подвозят? Ну они-то знают, что у вас здесь машина стоит. Полицейские, ну вы согласны все-таки, что если здесь будет машина стоять, что ее все-таки видно будет из-за изгиба дороги? Или вы придерживаетесь мнения, Придерживаюсь мнения. а своего нет мнения? недавно, да, нас уже написано? Ну, судя по званию, да. Наверное, недавно, да? Понятно. Тогда вам, да. Ладно, давай на обратном пути. Но они, конечно, уедут отсюда. Водитель автотранспортного средства. А он без документов ездит? Или что? Зачем его остановили? Сейчас, что происходит? Данную я не могу вам сказать. Что, мне не надо данные его говорить. Ладно, Мне скажите, я скажите причину Данную остановки. ситуацию и вам всё. не могу сказать. Вы не в курсе? Я в курсе, ну, а для чего вам? Как для чего? Для интереса. Вот просто я спрашиваю, для чего вот машину вы держите так долго? Значит, Понятно.